Йоу. Всем привет, кто меня знает. Ну, сразу скажу, кто зашел мне в страницу на Одноклассники, извините, что когда-то я что-то не написал. Не ответил, не добавил друзья. Знаете, для одноклассники для меня довольно сложно. Сложно не потому, что там что-то надо, хотя у меня и мобильная версия, а сложно потому что, знаете, вот слова, как я воспринимаю, жизнь, наверное, научила. Междометия, глаголы, существительные, прилагательные, это все что-то обозначает. Глаголы, действия, прилагательные, там, чувства, междометия, эмоции и так, так далее, Вот когда мы их пишем, все понятно. Но за этими словами я не вижу человека. Я не чувствую его голос, настроение, там, состояние его какой-то там души и какие-то там еще проблемные места поэтому мне сложно довольно общаться. Лучше, знаете, вот возьмите, наберите номер, позвоните, это будет и... Ну, будет интереснее намного. Вот мое увлечение. Дети мне каждый раз на день рождения что-то дали. Сам я приобретаю это. Студия домашняя она выполнена в он знаете, направлением стробизм, то есть переносной импульсный свет, то есть свет на через много спишек управляется импульсным светом, вот ну, типа вот так вот вот это синхронизатор стоит на фотоаппарате, вот и самое интересное, что она мобильная. То есть она может в течение 15-20 минут собраться, разобраться и где-то разместиться, где можно получить довольно неплохие фотографии. Сам стропизм, это направление довольно новое, может 5 лет 10 оно ходит и у нас, и за рубежом. Поэтому таких вот наработок классических нет, поэтому довольно интересно. Интересно на тем, что, знаете, смотришь в экран, практически ничего не видишь, щелкаешь, тоже ничего не видишь, практически только покажешь, настаиваешь и все остальное, но вот одна-двухсотая секунды и получается рисунок, который нарисован цветом, с вариантом подсветок, засветок и так далее, и так далее. Вот для меня стабизм интересен с чем, чем тем, что он напоминает судьбу. А судьба в таком плане, знаете, то, здесь вот такой вот треугольник, вот на месте скрещения моих пальцев, вот здесь вот, вот, это момент времени. Все остальное это нас подводит к этому моменту времени. В этот момент времени мы не осознаем, что мы делаем процентов на 20. Вот это все есть, то, что вот это есть жизненный опыт, чувства там. События, произошедшие с нами, там, рождение, любовь там, и так далее, и так далее. Все это наше подсознание. Вот наше сознание давит на наше сознание, но мы не успеем анализировать то, что происходит. Ну, практически говоря, мы не понимаем, куда идет судьба, чего так, и так далее, и так далее. Ну, это очень просто и очень сложно, если понять, как работает этот. это вот треугольник подсознания. Но в тот момент, когда мы что-то совершаем какие-то действия, то нас просто к нему толкает подсознание. То, что будет дальше, мы не знаем. Вот так же и стоит Еще я, наверное, хочу сказать то, что никогда не говорил. Никто об этом не слышал, никто об этом не знает. Даже вообще это нигде не писалось, не издавалось и так далее, и так далее. Но чтобы, наверное, быть в жизни, знаете, вот когда за 50 лет, ты можешь что-то из головы выдумать, сказать. Вот интересно, все-таки жизненный опыт, вот. не зря прожитые годы, какие-то успехи, какие-то провалы, это здорово, да. Можно цитировать великих. Ну, то есть подчеркнет, что вы образованный человек, читает что-то такое, можете ввязать этот разговор, может быть, можно быть новомодным, читать всевозможные статусы, которые там, ВКонтакте, в Однокласснике, добавлять да, что-то свое, и будет тоже интересно, но, наверное, я пойду другим путем. То есть возьму маленькие кусочки из того, что есть, Наверное, от себя. Итак. Гёте. Он это не писал, это точно. Это нигде не публиковалось. Если даже где-то будет прозвучать, то, наверное, первый источник вы услышите сейчас. Всем знаете произведения Фауста и Мефистофеля. Фестофиль это человек, который там, даже не человек, это тот, кто за какие-то там вещи покупает человеческую душу. Зачем он это делает? И так далее, и так далее. Но эта книга довольно долго писалась, и если так вот бывает за основу душу, то она не имеет ничего. То есть ни понимания, ни физические величины и так далее, и так далее. Но поэтому, наверное, сейчас ее продают за все, что угодно. Ну, когда-то это было ценные вещи, поэтому вот был вот такой произведение. А то, что никогда не было, это, знаете, в нашем понимании, например, Мефистофель хочет купить душу Конфуция. Конфуция это китаец, который, то есть, 500 лет до нашей эры довольно-таки написал вещи, которые цитируются и сейчас, но то есть на его основе было заложено там чуть ли не религия, конфуцизм и так далее, и так далее. И вот представим, что Мефистофель хочет купить душу Конфуция. Ну, Конфуция это философ, для философии, для понятия счастья вообще практически не надо. И Мифистофи идет лобанка. лобанка, то есть. То есть он предлагает все, что может он предложить разумному человеку и вообще человеку. Итак, диалог. Мифистофиль и Конфуций. Я пропущу специально двухчасовую чайную церемонию две бутылки саке для знакомства. И сразу начну с диалога, где Конфуция предлагает Мефистофию. А, Мефистофий предлагает Конфуцию, я уж извиняюсь. Мефистофель предлагает Конфуцию за душу. Что? Слова Мефистофеля. Я подаю вам здоровье, вечную молодость и вечную жизнь. За это вы отдадите свою душу. Конфуций свои слова, потирает свою китайскую городку, прищуривает без того узкие глаза. Зима, ну, что-то там по-своему говорит вот так вот. Фестофель продолжает дальше. Я подаю тебе деньги, то есть сокровища и так далее, так далее. Ты за все богатство. За это можешь ты купить все, что можешь купить за деньги тебе, да? Я подаю тебе признание. То есть, что бы ты ни создавал, что бы ты ни делал, что бы ты не рисовал, писал, пел, все будет гениально, классично, ты будешь, мировое признание у тебя будет. То есть, без твоих мук, без каких-то там физических нагрузок, психологического какого-то, решения судьбы и так далее, и так далее, ты будешь гениально, признан. Вот также тебе я питаю я, я подаю тебе власть власть над людьми над судьбами над чувствами то есть ты будешь обладать создавать любое чувство которое ты захочешь обладать человеческой сущностью и так далее, далее. конфуции совсем цека глаза по-китайски что-то начинает лопотать такое ощущение что Человек это проникает и все в голове там анализирует. Фестофель такой то его за плечо говорит, я хочу услышать ответ. Конфуций поднимает глаза, смотрит на него, глаза мутные, лицо счастливое, не понимающее ничего. Такое ощущение, что перед э, чайной церемонией он, наверное, выпил бутылку вьетнамской водки валеной. Кто знает, что такое вьетнамская водка, я ее переведу на русский язык, потому что на некоторые поколения не столкнулись, когда там в России шел полный нелегал, полный там бардак и так далее, так далее. То есть вьетнамская водка – это что-то напоминающее нашу незамерзайку, только желтого цвета. И когда задаешь вьетнамцу вопрос, почему она желтая, он отвечает, здесь им собственно чтобы здоровье было. Здоровья от нее никакого нет. Единственное, что от нее, если от нашей незамерзайки можно сдохнуть в физическом плане, то, ты там, то от вьетнамской незамерзайки ты не сдохнешь. Ты будешь болеть очень долго там, в полукоматозном состоянии, но, наверное, все-таки женьшень добавит. Ну и вот так я отвлекся. И вот ну, Конфуция отвечает. наверное, сейчас вам не все слова будут понятны по-китайски. Нет, не из-за того, что там вы необразованные люди и плохо знаете китайский язык. Нет, не за это. Просто у меня диалект джанси. То есть я а, дзянси. То есть не путайте дзянси и дзянсу. То есть это вот, разные диалектические направления. Но в разговорном, чисто китайском разговорном, у меня немножко такое отличие есть. Поэтому диалог Цзанси будет, будет звучать в моих словах. Так, я, наверное, сейчас дословно вам, чтобы что-то не пропустить. Ах, Совсем не китайский. Ну ладно, я не буду пользоваться шпаргалкой, потому что ну, как что за шпаргалкой, то, то есть скажешь, ну вот, вы даже не вы вообще в Китае, может, никогда и не были. Ну ладно, поэтому так передам. Итак, <соспорганизм> Конфуция отвечает Мефистофелу. Еще раз извиняюсь за свой китайский. Ну, провинции Дзясии, сами понимаете. Бойца, еще раз размраживает свою голову и говорит ему вот такие слова эй ара послушай да вот ты так вот говоришь да ты вот ара знаешь там вот ара да вот это значит я вот здесь вот лисы не буду да седой не буду морщинка не будет живот не будет я такой буду молодой да вот, так вот, на здоровье будет так вот, чики-чики, вот с девчонкой мутить, да? Вот за это я дам тебе свою душу, да. Это я буду такой богатый, да? Ага, да? Вот у меня будет вот, карман, вот так вот, деньги, да? Вот так вот деньги Я буду машину покупать, что строить, там, фиджи-миджи отдыхать, там, навиканат, все так будет у меня мечтать, да? Я буду вот так вот в любом городе ходить, да? Ага, да? И буду вот так вот, вот. все будут меня знать там. Будет заходи в мы будем там заходить, шашлик будет там, вино будет там, девчонки будут там, все будет. Заходи лишь бы там вот так вот, да? Да, да, классно. Ага. И за это ты предлагаешь мне душу, да? Только знаешь, Когда будет плохо, мой друг, мой папа, мама. Мой близкий человек, да, моя девушка будет плохо, да? Здесь у меня болит не будет, не. Когда будет хорошо, мне. Или мой друг, моя девушка, моя папа, мама, мои дети, да? Они будут давать радость мне сюда. Я там отсюда. Э, в душе маленький рай. Совсем маленький ад, да. И это все за то, что ты предлагаешь. А, нет, а. не надо. Пусть будет ад. Пусть будет а, но будет душа. Вот так сказал стоит Конфуции. И, наверное, он был прав. Ну так должно быть. Наверное, знаете, когда приходится снять все маски, вот таким, как есть, не играть ни в какую роль. И близкому человеку задать вопрос, почему. И слышать ответ. Потому что. Да сзади этого ответа, наверное, может быть, ничего не стоит иметь. А иметь то есть стоит то, что ценно, то, что важно, то, что то, -то стоит жизнь жить. Вот, наверное, вот так. Так меня учили, так я стал понимать хотя учили не на словах, наверное, на, 10, на действиях, на поступках. Учили близкие люди, дети. В большей степени близкие люди с своем То, что смог увидеть, я и понять. Ну, вот, наверное, все. В следующий раз, может быть, когда-нибудь я что-нибудь еще тоже скажу еще раз всем всего самого лучшего, всего там самого-самого-самого. Кто, кто тебе все что хочет? Кто хочет джекпотов, пожалуйста, кто хочет там деньги, деньги, но я уже это и джекпот вытащил, деньги заработал. Все у меня есть. Что надо, я сам не знаю, а что и надо, ты без этого поживу. В общем, все. До следующей встречи. Всем пока.